Так, итак, зарядка 200 ампер. Ну что, я включаю. Да, включаем. Внимание. Первая проверка. 3, 2, 1. О, блядь. Ладно, пух. Хорошо. В общем, наберешь тогда, дальше сошить. Хорошо. Ну, заморгала. Щелкнуло что-то, нет? Нет, автомат. Тишина. Тишина. Ну, вроде заработал. Вижу, вот светодиодик Нет загорел. батареи. Все, он ее как раз не видит. Пока не воткнешь. 200 ампер. Все, ну не пыхнуло. Все, мозги целые. Мозги целые, все видно. Заработала батарея. Ну, значит, надо теперь